Друзья мои, всем привет! Вы находитесь на канале Мототропа. Меня зовут Андрей. Наступила у нас осень. Сегодня 24 октября. И решил я, заняться своим гаражом, заняться домиком для мотоцикла. Я решил показать это на своем канале. Сегодня первая серия из цикла про гараж. Хочу поставить печку. Печь с трубой, все как положено, типа буржуечки какой-нибудь. И хочу сделать для нее подиум. Погнали! Так, хочу я сделать печку, поставить в этот угол. Примерно она будет, она там 460 сантиметров, что ли, или что-то такое. Грубо говоря, 460 сантиметров, 460 миллиметров, в смысле, полметра. Вот такая она примерно будет. Вот. Можно либо так поставить, либо так, либо так. Печка будет покупная. Не сам я ее буду делать. Так вот. Да, тут же еще у нее ширину. Надо измерить, не ошибиться. Вот. И сделать вот тут вот подиум. Хочу сделать вот тут подиум такой небольшой. Сверху положить бордюрный камень, или бордюрную плитку, посмотрим, чтобы так было симпатичненько, и чтобы она не мешалась, она стояла немного на возвышенности. Выведу в стенку трубу и буду зимой топить, отапливать гараж печкой. Планы у меня такие. Я посмотрел, эта печка 400 на 430, так что, я с запасом возьму где-то 500, да? 500, вот так вот она будет в длину, и 400 она в ширину. Так что вот так. И примерно вот отсюда. Ого! Это она что до сюда будет у меня доходить. До сюда будет доходить, но потом я здесь поставлю какой-нибудь лист, какую-то защиту, чтобы... Хотя у меня машина там еще не доезжать будет до нее. Поэтому я думаю, будет нормально. Где-то вот такую надо будет делать, да, примерно. Так, я купил кирпичи. Хочу выложить кирпичи и потом залить пескобетоном. Вот. И чтобы все это схватилось, сетку сверху. А сверху плитку и уже потом, когда высохнет, плитку на плитку уже печку. Можно попробовать потихонечку выложить. Как она будет примерно до туда. И надо, соответственно, мерить, конечно. Так, 40 сантиметров ширина и 50, не 50, там 43 где-то. Вообще вот она влазит. Тут даже 50 влазит. Так, тут еще у меня есть кирпичики. Как-то так, что ли. Так, я что подумал-то? Мне уже надо будет какой-то заградительный лист сюда ставить, да, чтобы жар не шел, чтобы, защиту для машины. Поэтому я, наверное, вот эти два кирпичика уберу. Вот. И сделаю вот так вот.
То есть вот так вот она будет. Тут потому что лист потом будет. Можно вот так вот сделать. О! Все, теперь мне надо сделать деревом и чем-то их, ну, тем же кирпичами. О. Но мне высокая это не нужна. Такая достаточно. Плюс еще сверху будет, ну, плитка какая-то. Я думаю, тротуарная плитка какая-нибудь будет сверху. И на ней уже будет печка. Будет классно. Так. Я вот стал выпиливать такие штуки, чтобы можно было доску согнуть. Так, главное ее не перепилить, не отпилить совсем. Ох, ё-моё. Так. Вообще не получается. Так, муть какая-то. Я думал, она раз так согнется полукругом, ага. Хренушки. Вот, хочу показать. Сделал я вот такую формочку. Но тут, в принципе, все зальется пескобетоном и будет все хорошо. Я думаю. Сейчас я тут подмету. И буду уже мешать пескобетон, да заливать. А сверху для стяжки сетка у меня есть. Сейчас я ее вымерю и тоже отрежу. Сеточку вырезал, ровненькая получилась. О, опа, прям нормально, как надо. Так, не пылим, не пылим, потихонечку. Отлично.
Так, ну и можно сказать, остался заключительный этап. Забодяжить это все. Я сразу не сказал. Но кирпичи я купил, понятное дело, для того, чтобы пескобетона было поменьше. А то сколько тут его. Считай, сюда вот целый мешок 40 килограмм высыпал. А он уже и заканчивается. И это с кирпичами. Если бы их не было. Так, мне надо еще вот эти ниши заполнить и сверху сетку. Так, сейчас с другой стороны. Так. Наверное, и сетка-то не нужна из-за того, что кирпичи, ну на всякий случай. Сейчас я ее плавненько тут все распределю равномерно. Я делаю первый раз в своей жизни такой подиум. С меня пример не берите. Но если получится, берите. Я же вам саму покажу. Потрескалось, не потрескалось, как вышло. Так. Конечно, тут надо такой большой, какой-нибудь штучкой-то. Кстати, надо вот такой вот палочкой по прямой. У меня, наверное, не осталось. Сейчас посмотрю что-нибудь. Так, и надо немножко водички добавить, перемешать. Это пожиже. Вообще жидкое стало.
Придется еще мешать. Еще чуть-чуть брать из другого пакета. Блин, размешал. Вообще пипец. Так жалко. И куда его потом второй выкину? Да. Вообще прям жалко. Хоть пришлось со второго пакета взять, но фиг с ним. Но все равно надо еще там тут в гараже подмазывать кое-где. Пригодится. О. Вот так. Сейчас вот тут немножко обрежу. Так, немножко вот тут. Чтобы не вылазил. Да ё-моё. Я палку задеваю. Короче, проблема такая. Положил сверху сетку, кладу цемент, сетка проступает через цемент. Я еще кладу, она еще проступает, я еще кладу, она еще проступает. Короче, пока вот тут сверху уже целый бугор огромный не образовался. Вот, надо, короче, цемент, чтобы погуще был, не такой жидкий. Снял я сетку и верхний слой цемента. Вот. Сейчас я буду переделывать. Не нравится мне. Сейчас делаю вот так вот. Положил сетку и точечно. Уже смесь у меня погуще. Сейчас вот так вот все заровняю. Надеюсь, получится. Так, ну что, сделал я подиум. Вот так вот я его переделал. И теперь, смотрите, все круто. Сетка не выступает. Нигде ее не видно. А то прям как яйцо сверху было. Вот. Сейчас вроде так, ну, все ровненько. Сверху еще бордюрная плитка ляжет, а уже потом на нее печка. Я думаю, будет круто. Ну, сейчас, по крайней мере, меня устраивает. Все это дело засохло, и получилось у меня вот так. Ну, я считаю, неплохо. Посмотрите. Короче, прошло время уже пипец сколько. Когда я начинал делать этот подиум, было 24 октября 2002 года. Сегодня 19 марта 2023. Да, вот так вот. Для вас это видео продолжается, а для меня уже прошло чуть ли не знаю сколько там, ноябрь, декабрь, январь, февраль, ну, почти по 5 месяцев. Но за это время я купил печку. Вот, подиум, естественно, весь засох. Я решил пока что какую-нибудь керамическую плитку сюда приклею, но потом. Сейчас пока что так я поставлю. Потом, это потом. Все равно я еще буду стену утеплять и все остальное. Сейчас мне надо ее примерить, как она будет. Вот. По-моему, неплохо. Я купил печку вот такую со стеклом. Кстати, она не очень дорогая, я не знаю, как она себя покажет. И в ней как бы она сама закрывается, ее не надо отдельно закрывать. Вот видите? И в то же время, если надо дров положить, вот так вот до конца ее хоп, и тогда она фиксируется. А если вот так, она начинает закрываться. Вот. Ну, посмотрим. Вот плюс я взял еще вот такую, чтобы тут можно было готовить что-то, покушать. Чайничек тот же скипятить. Вот. Да хоть плов можно сделать.
Вот, на самом деле на печку я выбирал очень долго, очень тщательно, очень. Я сначала одну там какую-то кинул в корзину, думаю, ладно, деньги будут, куплю. Потом что-то передумал, почитал отзывы, думаю, нет, не то. Потом вторую, потом третью. И уже просто уже голова кругом от этих печек. Уже думал там и заказывать откуда-то с Урала и откуда только. Вот, ну потом мне вот такая вот попалась красотка и что-то. Я такой думаю, поставлю ее временно, ну вроде, потом куплю себе какую подороже, там крутую типа. Она мне пришла, ну, во-первых, она и так стоит как бы, ну не прямо, она там, не 2000. Вот, короче, стоит она, ну вот именно со стеклом 7500. Без стекла такая же, стоит 5. Я считаю, это нормальная цена, и она когда мне пришла, она мне очень понравилась, и скорее всего я ее оставлю здесь. Вот. Сейчас я, короче, примерю, как у меня будет труба выходить, инструменты я все подготовил. Так, купил, значит, вот такой вот бур, стену бурить. Это долото, ну и такая пьянка у меня есть еще, осталось там с давних времен. Я думаю, этого инструмента более чем достаточно, чтобы профигачить стену. Сейчас мне надо трубы надеть, померить, как оно будет. Вот не знаю, как лучше-то. Я сначала трубу, потом шип. А, не знаю. Фиг его знает. Или шибер, что ли, сначала. Да, поставлю я, наверное, сначала шибер. Так, посмотрим, как у меня стоит печка, ровно-неровно. Как-то вот так, наверное. Тут у меня все равно, что она, у меня стена не деревянная, то, что тут как бы в плотничковую. Тут можно дрова складывать, кочергу там положить и все остальное. Так что я думаю, так нормально будет. Так, ну и можно размечать, в принципе, чё. Так, сейчас мы пометим. Ну, короче, это примерно. Тут уже буду по факту потом вымерять, смотреть. Я еще купил специальный лист, который до 1000 градусов. Хочу немножко обложить потом и отверстие, и пескобетоном все замажу. Должно быть все по фэншую. Короче, друзья, я что-то затупил и решил я переиграть это дело и сначала поставить трубу, потом шибер, а потом ее уже выводить, а не вот тут ее выводить, где я хотел. Так. Шофта. Так. А потом уже ах, ё-моё.
Вот. А потом выводить. Так, ну тогда надо это одеть, все это дело поплотнее. Что как-то... Потому что разные производители. Я читал про это, что из-за того, что производители разные, она будет нечетко намазать. А вон и улица. Я вижу свет. Класс. Фу. Да уж. Прикиньте, это я просто сверлом сверлю. Я думаю, что-то у меня, блин, кирпич так сверлится. Думаю, ё-моё, сверлится как бетон. А у меня переключатель на сверло был. Все, сейчас пойдет дело. Отлично. Ну теперь-то я ого-го. Так. Ну, вот так будет. Нормально. Нормалек. Так, я пока прожгу печечку. Первая закладка. Первый запуск печки.
Короче, я балбесина не открыл этот низ. Вот это. И воздух не шел, поэтому она и не разгоралась. А так вон. Все отлично. Сейчас я ее обожгу. Так, ну пока печка обгорает. Вот тут что у меня происходит. Дырявлю. Сейчас ради интереса можно засечь. Ни в перемотке, ничего. За сколько по времени дырка просверлится. Насквозь. Причем насквозь. Так, ну. Раз, два, три. Поехали. Вот бывает такая засада, да? Блин, куда-то нажал тут. Заклинил ее. Не, все-таки процесс обжига идет. Вон, это краска. Сейчас как раз обгорит. А я сейчас в гараже доделаю дырочку для водища, блин, вот этой краской, блин. Что пускай обгорает все, выгорает. А я как раз сделаю сейчас дырку под дымоход. И все будет супер. Ну что, процесс идет потихонечку. Так. О, там. Потихонечку бурлю, сверлю. Вот так вот. Сейчас пробурюсь, уберусь. Так, тем временем. Такой целый кирпич выпал. Причем я его хоп рукой поймал. О. Осталось чуть-чуть. О, как делаю. Ха! Как этот. Пабло Пикассо отдыхает. Кирпич вот этот вот. Вот так вот, хоп, рукой поднял. В одной руке была этот. Сверлил, в одной руке держал дрель. В другой раз рукой поймал кирпич выпавший. Вот, ну осталось чуть-чуть. Сейчас будем примерять, так сказать. О, почти проходит даже. Чуть-чуть подровняем. А тем временем процесс продвигается. Опа! И уже смотровое окошко. Вот, по-моему, неплохо получилось. О. Класс! Сейчас тут уберусь все. Че-то я намерил, не знаю. У меня вот так вот получается. Фиг его знает. Сейчас будем смотреть. Так. Интересно. Это должно быть пониже, наверное.
Так что надо покупать все одной фирмы, чтобы все у вас совпадало. Там чуть-чуть больше, чуть-чуть меньше. О, почти. Вот какая щелюка. Сейчас будем думать, как выходить из этой ситуации. Может купить сюда переходник. Она тогда будет повыше, она туда блюк. Да, поеду я за переходником. Видел я его. Сейчас в магазине я заезжал. Покупал шибер. И стоит он что-то недорого. Ну там рублей 200 с чем-то. Такой переходничок. Сейчас поеду куплю. Это я закрыл полностью гараж, выключил свет. Окно тут теперь такое вот появилось. Такая красота получилась. Разгорится. Вот такая красота. Еще вроде не дымит ничего, все нормально. В обратку ничего не дымит. Отлично. Ну, еще не доделал я печурку, не до конца, не прям до конца, но, блин, вообще офигенно получилось. Вот, сюда, считаю, еще сверху поставлю еще 0,5, наверное, полметра трубу и зонтик сверху, и крепеж вот сюда. Вот так вот замазал. Она, понятно, наверное, потрескается сейчас от горячей трубы, но ладно, я потом еще подмажу. Вот. По-правильному надо, чтобы она сама высохла. Ну, я очень доволен. Класс. Ну-ка. Ай. Водичка. Так. Опа. И сразу же испытание первое. Чайку попьем.
Ну что ж, печечка есть. А дальше будет утепление гаража, стен, потолков, колонки, свет буду проводить. Все новое, будет все освещено здесь. Подписывайтесь на канал, чтобы не пропустить новые видео. Всем удачи, всем пока. Так, шибер, состояние закрыто. Чтобы эти угли поменьше расходовались.